За що переживають народні депутати України? Як мінімум один із них, Андрій Немировський з партії самопоміч, переймається долею проституції, що правда не знає, з якого боку за неї взятися. Про його непрості роздуми на цю тему дивіться далі. Як передумують депутати? 18 вересня народний депутат Андрій Немировський пропонує легалізувати проституцію. Потрібно легалізувати. Це зменшить корупцію, зменшить вбивства, маньяків і так далі. І в прямому ефірі при вселюдно зізнається. Сам купував кохання красивих дівчат. дружини. Я, я Я думаю, що кожен чоловік майже кожен чоловік користувався цим ринком. Там менш як за місяць Немировський передумує і тепер пропонує карати за проституцію ще жорсткіше. У в соцмереж свої версии такой перемінності нардепа. Не иначе, как жене не понравилось и пригрозила разводом. Очень зря, хотя очевидно, что получил несколько угроз от мусоров-крышевальщиков этого бизнеса. Получил откат от сутенеров. Немировский упустил шанс стать первым в мире министром проституции. Или первым вице-премьером по вопросам интима. Присягаю на вірність Украине, зобов'язуюсь усіма своїми діями. Боронити суверенітет і незалежність України: говорити про таку мінливість народного депутата. Ми сьогодні будемо з політтехнологом Петром Тєрінтєвим. Доброго вечора. Доброго. Скажіть, будь ласка, що це було, на вашу думку? Ну, це достатньо так сложно аналізувати, що роблять, ну, в діях цього депутата. Скажімо так, бути, сумніватися, це, мабуть, його. Не меняться, это, наверное, присуще этому депутату. возьмем и просмотрим его карьеру, он у нас вначале был в паре, Потом он работал на непонятных условиях в Батькивщине, он написал у себя в биографии. Потом он был туроператором. Потом он работал экспертом по автомобилям в какой-то частной компании. Потом был, помощником народного депутата. Потом он случайно попал в Верховную Раду из-за скандала Мирошника о измене с жене. И в список самопомощи Вильякус попал? Ну да. Это тот хороший вопрос, об этом можно тоже поговорить. Но попав в Верховную Раду, он, как можно сказать, стал политической проституткой, потому что он перебежал в фракцию покойного Еремеева. Воля народа. Воля народа, да. То есть в данный момент он находится как депутат самопомощи, но находится в фракции воля народа. То есть, ну, вот скажем, вот сколько раз он уже поменялся туда-сюда, то есть, он колебается постоянно. Тут -то ведь не гадали, можно очень Конечно, ну, это такое логично. Если говорить про него серьезно, то это человек из Днепропетровска, и прямые связи с ним просматриваются с Борисом Филатовым. Угу. Если, ну, знаем, чем человек Борис Филатов, за ним стоит одиозный Игорь Валерьевич Коломойский. Если мы просмотрим полностью всю эту взаимосвязь, получается интересный момент. Все помнят о конфликте Еремеева с Коломойским. После смерти э, Коломойс, о, вот, фу, Еремеева э, депутат, скажем так, от Коломойска попадает в фракцию Еремеев. Зачем это надо? Возможность усилить свои э, возможности в этой фракции, заводя этого как лапкодава, потому что по-иному назвать этого депутата нельзя. Если просмотреть его всю деятельность, она не охарактеризована какими-то серьезными законопроектами. И вообще любой деятельностью. У него нет ни одного депутатского запроса. У него нет выступлений у него есть конкретные законопроекты. Один из которых это о контроле за игорным егор, бизнесом. Угу. То есть другой это... И да. измениться. Абсолютно верно. И другой это о проституции. Надо обозначить еще такой момент, в том, что он уже поменялся. Опять, опять изменил э, своим уже убеждением, потому что законопроект о ужесточении проституции уже удален на официальном сайте, либо еще не внесен. Но там сейчас находится законопроект о Развитии проституции, которое mm -hmm. предложил этот депутат Немировский. Характерно этот законопроект, скажем так, можно сказать на языке интернета, здесь прекрасно все. Депутат одним из пунктов предлагает в законопроекте не то, что как бы поощрять, а сделать этот бизнес привлекательным для народа. Причем должно это сделать государство. Держава. Государство должно сделать, да. И она должна всячески поднять авторитет работы проституток. То есть ну, можно себе представить, знаете, это как детские садики, школы у нас всегда врисовали там представители каких-то профессий. То есть, у нас там хлебороб, там учитель, там медработник и рядом будет стоять проститутка. Тож, напевно, от таким, э, е, хто тільки неможністю можна підняти привабливість. Ну я не знаю, як ще собірається в держава должно повлекати імідж проституток в очах, ну, в очах этого депутата. До речі, ще одна мінливість, про яку ви не знаєте, ми запрошували депутата Негровського mm -hmm. до нас в студію, він спочатку сказав, що він буде, потім передумав і не прийшов. Ну, тут можливо або надо вискати з двох учреждений, которий він лобірує, либо ігорних, либо борделях. Возможно, сегодня выходной день, он задержался где-то еще сейчас, там находится, не успел доехать. Ну ладно, уберем шутки и подколы. ну серьезно, ну, анализировать подобную деятельность, она просто, как бы сказать, в глазах наших партнеров делает страну, скажем так, дураковатой. Потому что, когда заходят такие депутаты, ну понятно, что его задача просто давить кнопки в интересах какого-то определенного эльгарха. Но он пытается еще внести какие-то как бы, опыты своей жизни, наверное, прошлой. прошлое. И сам без что он коррестовался послугами проституток, ну, на секундочку. Да, да, там прекрасно все. То есть продолжает он дальше сжечь, скажем так, напалмом. Хорошо ли это в преддверии выборов для его политической силы, с которой он зашел? Конечно нет, но мы понимаем в том, что ему уже все равно на эту политическую силу, потому что он уже с другой политической силой. Вот, поэтому он, можно сказать, и творит такую ерунду. Если мы посмотрим э, со стороны политических технологий, то получается какой момент? Все СМИ потащили в том, что депутат самопомощи зарегистрировал проект, угу. а потом отменил. То есть мы имеем двойной медиа всплеск. И вот теперь представим, если наши интересы, мы олигарх Игорь Валерьевич, не сходятся с интересами, э, скажем так, товарища Садового, который является идеологом партии «Самопомощь», то как бы нам его подколоть? А зная любовь и чувство юмора Игоря Валерьевича, мы можем уколоть при помощи такого кнопка дава, которого сейчас есть. Мы берем и начинаем создавать такие дураковатые законопроекты. Все СМИ потащили, ни одно СМИ не забыло про него. Все пункты, которые написаны там, они просто мемы. Они, можно просто под, э, каждую, как бы сказать, демотиватор создавать на основе каждого mm -hmm. пункта. Казавшись с женкой, разом писал этот законопроект. А с какой с с женкой он разведен? Ну, он сказал так в прямом эфире громадского, что писал с дружиной. Может, с громадской дружиной, может, может, быть. может с другой. Ну, потому что у него написано, что он отец-одиночка. Mm -hmm. Он воспитывает одну, один сам сына. Это у него написано. Кстати, декларация о доходах у него тоже интересная. У него доход составил 9100 гривен. И больше у него ничего нет. Mm. То есть он живет за межей бедности? Ну, абсолютно а, верно, да. Абсолютно все хорошо. То есть за 9100 гривен еще и пользовался платной любовью. Тоже интересный вопрос. Вот. Ну, может бюджетная. Может бюджетная, да. То есть версия для депутатов была. Вот. То есть если смотреть с технологического вопроса, искать в этом логику, то логика просматривается. Потому что э, этот законопроект немножко ударяет по электорату самопомощи. Потому что самопомощь... самопомощь выступая за христианские ценности и так, далее, и так, далее, а тут член партии конечно, и конечно как Абсолютно верно. Потому что самопомощь мнит себя, как они, скажем так, себя заявили, как э, правоцентристская консервативная партия. То есть правоцентристская консервативная партия, это, как бы сказать, зажала скрепы. То есть это мы будем, что делать сейчас в Садовой во Львове, выступать за священников, рассказывать э, про то, что как бы многодетные семьи – это прекрасно, ну, грубо говоря, традиционно то, что делают все правые силы во всем мире, то легализация и горного бизнеса, и легализация, и проституции – это идет в укор всей программе, которая есть в той же самопомощи. То есть этот э, депутат просто делает конкретно вброс по конкретной политической силе. Но эта сила взяла его до себя. Вот что важно. Ну, политическая сила, как мы понимаем, будет тоже смотреть взросло и на все это понимать, она взяла не только его, она взяла еще и деньги, благодаря которым баллотировалась и привела предвыборную кампанию. То есть это же, как бы, наверное, не новость о том, что они сотрудничали с Коломойским, при том, что в одном из интервью Корбан практически это подтвердил. А, то есть мы имеем вот такой момент. Что теперь еще? Зачем это надо выгодно делать Коломойскому? А потому что электоральная группа укроп и у самопомощи пересекается. пересекается. Поэтому мы понижаем самопомощь, и поднимаем укроп. Сейчас э, по радиостанциям произошли такие рейтинги, которые произвезла, как непонятно никому неизвестная социальная э, соци, как группа группа соци, социологов. О том, что укроп практически вберет большинство во Львове. То есть мы имеем конкретно ну, прицел по Львову бачим. и конкретной политической силы.